И снова здравствуйте, меня зовут Татьяна, и я рада всех приветствовать на своем канале. Посмотрите, какой замечательный настоящий камин с настоящим огнем у меня получился. Хотите увидеть, как я его сделала? Тогда начинаем. В качестве основы я взяла вот такую картонную коробку от беспроводных наушников, а также вот такие куски плинтуса. Я отрезала вот такие две детали, равные по высоте нашей коробочки. И еще одну вот такую детальку, которая будет крепиться вот здесь. Также я взяла вот такой кусок картона, это у меня остатки от строительства домика. Я ее разрежу пополам, и это будет верхняя и нижняя часть нашего камина. И примерно вот так оно у меня будет. Теперь с помощью белого картона, вот такого тонкого, я обклею все края и верхнюю часть, в общем, обе эти детали обклею белым картоном. Вот так аккуратненько у нас получилось. Я приклеила основание камина. Потом вспомнила, что нужно было сначала покрасить его внутри черной краской. И также вот тут сверху приклеила полоску картона, чтобы было на что крепить вот эту вот часть. Далее приклеиваем наши кусочки плинтуса. И у нас получится такой красивый фасад камина. И вот эту часть приклеим сюда. Ее срез я немного запилила. И немножко сделала их скошенными. Теперь приклеиваем сверху нашу еще одну деталь. И снизу кусочек картона. Для пламени я беру вот такую свечку электрическую. И буду я ее вставлять не вот так, она даже так и не входит, а вот так боком. И потом сзади вырежу для кнопочки отверстие. Окрашиваю ее черным маркером. Теперь делаю костер. То есть огонь. Выдавливаю просто клей вот так на гладкую поверхность, на фанеру. Его потом будет легко отделить. Дрова я делаю из кусочков палочек от суши. Я их покрасила в коричневый и черный маркер. И теперь приклеиваю их на вот это наше основание, чтобы сделать костер. Такой получился костер. Вот эти языки, так скажем, пламени я сделала тоже из клея, выдавила его на гладкую поверхность, потом отделила и приклеила сверху на дрова. Теперь это нужно окрасить оранжевым маркером. И у нас получилось что-то похожее на костер. Теперь я делаю отверстие в камине сзади и туда приклею свечу так, чтобы кнопочка была доступна, чтобы ее можно было
включить и выключить. Вот что у нас получилось. И спереди просто приклеиваем перед нашей свечкой пламя. И наш камин готов. Вот такой он получился, очень правдоподобный, как настоящий. Мне очень-очень понравилось то, что у меня получилось. И вот так он смотрится в нашей гостиной. Она стала в разы уютнее, я считаю. Давайте посмотрим, как смотрится камин без света. Очень реалистично и очень уютно и тепло. А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока!